Здравствуйте, друзья! Расскажу и покажу вам про свою конструкцию раздвижных ворот. Данные мои ворота являются очень простыми. Я их всего сделал за 2 дня. Значит, особенностью является то, что тут использовано только 3 ролика. 2 основных ролика и 1 поддерживающий. Значит, что касается конструкции. По всей длине ворот солит фундамент с закладными, к которому приварен уголок на 15. Уголок развернут приварен таким образом. Видите, вот. То есть сварка не очень хорошая, из-за того, что уголок закладной очень толстый был. Можно больше приварить. Значит, уголок обратной полкой приварен. Вот. Ролики представляют собой, вот как видите, представляют собой ось с 2 203 подшипниками. Закрытые 203 подшипники. Сейчас поближе. Ролик ездит по уголку, касаясь гранями подшипника. Вот. Таким образом, то есть вот полоска от грани подшипника остается только. Таким образом, все загрязнения ролик прорезает, то есть либо трава какая-то попадает, ветки, оно просто наледь образовывается, оно прорезает гранями. Значит, ось, обычная оська, все размеры потом покажу. Значит, обычная оська с резьбой внутри. То есть вот здесь оська расположена. Надет подшипник и просто шайба и болт вкручен в ось. И с другой стороны так же самое. Тоже. Обычно квадратный профиль приварен к нему. Вот это вот квадратный профиль. И приварено непосредственно к воротам. Ну и, значит, ролика, как я напомню, всего 2. То есть это вот один ролик и вот второй ролик. Больше роликов снизу нет. Вот эта заливка. Так, непосредственно по воротам. Обычный квадратный профиль, ну, приварен ролик, то есть к воротам, а здесь усилено уголком. То есть квадратная обычная труба, сделаны раскосы снизу, с одной стороны. Так. Сделаны снизу раскосы. Вот. Вот такой вот с обычной, с квадратной трубы. 2, как вы видите, 2 ролика. И сейчас покажу поддерживающий ролик. Значит, поддерживающий ролик. К воротам приварен. Также 15 уголок. Тоже перевернут. Значит, на столбе столб рядом забетонирован. Вот видите, забетонирован столб. Приварен уголок с
вырезом, для того, чтобы можно было регулировать то есть опускание, прижимание роликов к воротам, к уголку. Ну вот этот вырез. И надета оська тут, значит, втулочка, надето 2 закрытых подшипника. Здесь уже не обязательно они, чтобы одинаковые были, ну то есть обязательно, чтобы они были одинаковые, но не обязательно там 203. То есть и снизу тоже можно не использовать не 203, а любые другие закрытые подшипники. Также, значит, здесь была у меня втулка с резьбой, то есть накручена просто гайка с шайбой. Все это приварено, сварено, все вместе. Сверху там, то есть от дождя защищает. Далее, что касается ворота. Ну, то есть тут вот защелка у меня есть. Такая автоматическая. Камера фиксируется. Значит, сзади ворота не имеют никаких здесь улавливателей, то есть никакого столба здесь нету специального для поддержки. Значит, имеется только один столб поддерживающий, для того, чтобы ворота не опрокидывались. Значит, сзади ворота имеют к закладному приварен ограничитель, который препятствует вот соскакиванию. Ворота дальше не открывались. Значит, здесь привинчено саморезами, приварен тавр, привинчена обычно резина для того, чтобы удар был мягкий. Дальше. Что касается начала ворот. Значит, ворота в начале имеют столб, ловушку, то есть при закрытии, вот, как вы видите, ворота, здесь также резина для смягчения удара есть, ворота заходят в этот уголок, в ловушку, и они уже не могут подняться. То есть их поднять нельзя. Вот. Значит, уголок тут также закреплен к забору. Вот. И получается, что ворота входят в полку этого уголка. Ну, еще раз покажу. То есть здесь резина у меня привинчена для смягчения удара. И здесь резина привинчена. Ну и вот этот уголок, по которому управляющий едет. Ну и также сделал автоматическую защелку для автоматического закрывания. То есть можно в таком положении, то есть как бы нельзя открыть одно положение. Можно защелку поднять. Вот. И она уже не закроется. Ворота не закроются. Можно, конечно, какой-то навесной замок придумать. Вот, мне достаточно такого. Ну вот защелка. Если кому-то интересно.
Пожалуйста, посмотрите. Защелка сделана из палец мотоцикла. Нет, палец Жигуля. Палец Жигуля. Значит, от Иж-Юпитер. От Иж-Юпитер шатун обрезан. Здесь вырезана такая вот защелочка. Получилось, в принципе. И ручка такая вот хорошая. Ну, впрочем-то, все. Все основные размеры я вам в конце выложу. Выложу также, как заливал, значит, фундамент для закладных, для под уголок. Значит, ну, еще хотелось бы добавить то, что при заливке фундамента основное то, что нужно устанавливать два щита, то есть с двух сторон щиты, и верх щитов должен быть параллельный между собой. Параллельный. Значит, и чтобы для того, чтобы устанавливать закладные я, ну, я покажу, как я устанавливал закладные. В принципе, ну, если какие-то вопросы задавайте, с удовольствием отвечу. Что касаемо моих ворот. Все, всем пока. До встречи.